Проходит год, как день. То длится день, как год. И, оглянувшись, можно убедиться, что время то ползет, то медленно идет, то будто слишком быстро мчится. Когда года твои ползут, ты прыгаешь и бегаешь. Зато когда они идут, шаг в ногу с ними делаешь. Когда же они начнут бежать, тебе ходьба забота. А начинают пролетать, тебе сидеть.